Ой, сейчас такое ноги трясутся. Штаны. Немножко идет. Нет, Пойдем. Идем. А у нас будет, у нас что должно быть, заболеть. Ругать? Ой, какой ветер. Да, побежали быстрее. Ветки валяются. Смотрите. Сегодня у нас какая-то... Так тебя не слышно даже. Да, Вон сколько валяется. да, Веток. ага. Ой, Я почему-то стула, я только что чуть не упала. все, я выключаю. Ребят, ветер. подписывайтесь на канал и всем пока-пока. Мы идем домой, это у нас дует.